Директор, он будет все решать. Нет, я тоже смела вашу Я бачу, зараз просто была там рука. руках. Ты Представьте это Виктор. Значит, у нас там рядом на территории три, мы пошли немножко другим путем, не ОС... СНГ сразу не э, создавали, а ОСН, то есть орган самоорганизации населения. Три конкретных. Один, один девятиэтажный дом, во втором десять этажных домов и еще старых дома, и третий 4-4-этажные 4 Везде разные проблемы. То есть схема должна быть однозначно гибкая, потому что мы как-то говорим или так, или так. Не должно быть или так, или, потому что проблемы везде разные, и этот спектр проблем то увеличивается, то решается. Поэтому... Можно вообще, есть предложение такое, на базе нашего Жека сделать экспериментальное предприятие то есть и отработать вот эти вот схемы, потому что, я же говорю, есть варианты и такие, и такие. Поэтому, если будет решение такое, можно вот это вот вживую посмотреть. А ваша позиция больше просто, чтобы дозволять все варианты, да? Конечно. Конечно, потому что тем более нельзя ограничивать каждый дом, вот, конкретно 4 четырехэтажных дома. Там сейчас ОСН созданный, в каждом доме есть старший, мало того, что есть старший в каждом подъезде, и все вопросы решаются. И вот на этих четырех домах сделать 4 ОСН. Какой будет результат от этого? И что это даст? Ну, давайте... Сначала, если возможно, инициативная группа из жизни. Два дня назад звонок с кучей администрации по поводу того, что э, от начальника управления жилищно-коммунального хозяйства ко мне. Как быть, когда приходят две инициативные группы с одного дома? Кто первый? Как считать, кто первый? Я говорю, считайте тех, кто принес 50 плюс 1. Вместе прыжки? А сначала пришли одни, потом пришли Причем вторые. Причем в 150. одном, в одном, в одном доме потом придут третьи, а потом придут четвертые. такие. Но есть, да. есть, и эти есть, варианты, да. судя по всему, я пока никак не могу вот задать, этот, почему он. такая хитрая штука идет. Ну, то есть, понимаете, да, три человека там создали инициативную группу, тут создали инициативную группу, и начинается эти вот качей. Кто на кого на себя, кто на себя одеяло тянет. Но одно, я сказал, собирайте 50 плюс один, это есть у вас визитная, ну не визитная, а проходной билет. То есть 50 плюс один есть, Шикарно. Если собрали, все хорошо. У вас есть зарегистрированная инициативная группа. Это в плане того, что у меня говорил, что в обязательном порядке нужна регистрация легализация. легализация. Вот одной единственной ну, инициативной группы нет. Не такого, кто первый добежал до финиша, тот и есть инициативная группа. Пришел, показал документальную часть, вообще четко показал, вообще, что я первый зарегистрировал. кто Я кто первый зарегистрировался, нет, кто кто первый, кто кто просто сейчас, я просто сейчас для этого просто это для обсуждения. Дальше. Что касается создания так называемых ОСББ в одном доме или в нескольких. Не надо изобретать новых велосипедов, но это мое личное мнение. Есть четкое предположение и понятие, что такое ООО, общество с ограниченной ответственностью. В ООО входит один человек, это один голос. То есть, или он входит со своими голосами и со своей долей в этом проценте. То есть, это его процентная составляющая в этом собрании, в этом объединении. Поэтому, когда вы создаете в одном доме одного ОСББ... Это логически правильно, один дом за себя отвечает. В данном случае, когда будет один, один то есть никто не мешает создаться куче домов в ОСББ, тем более если мы так говорим сейчас о том, что через 5 лет будет обязательно ОСББ. Вот это все накрученное, которое сейчас будет предлагаться для нового законопроекта, в конечном итоге нас не невелируется. Потому что придет закон вообще, который будет обязывать вообще всех создавать ОСББ в обязательном порядке. Почему-то мне кажется, что там будет записано, что создание ОСББ в одном доме только одно ОСББ. Потому что каждый дом за себя в ответе. Правильно есть четкая традиция, когда там один дом здесь, другой здесь, а посередине труба. Когда труба прорывается, к кому вы звоните в первую очередь? Вы же не звоните вообще к своим в тот дом и говорите, давайте скидываться деньгами или давайте выделять какие-то деньги, будем, будем разрывать эту яму. Потому что, извините, пока трубы не рвутся в таком объеме, в котором мы трубы. Да, пьет. но это не наши трубы. В -то, трубы то есть на, на верхушке мы как бы создаем трубы и тут, и тут, а то, что под землей, получается, вроде как потом создается какая-то проблема. А это очень дорого, правильно, когда тут говорят, что на самом деле перекладывание труб это миллиард с копейками. Вы поэтому как минимум. Как минимум. На все это Поэтому в этой ситуации никаких проблем. Предлагается создание ОСББ, одного ВСББ в одном доме. Потом ассоциируйтесь вообще. Собирайтесь все вместе, собирайтесь создавать ассоциацию, ну, компанию, ассоциацию. Создали ассоциацию общую. Это ваше общее принятие решений И в этой ситуации совершенно поддерживаю управляющую компанию. Потому что как бы мы этого не хотели, но ментальность наших людей заключается в том, что я, мол, такой классный, я буду управлять домом сам. И на, нему, на сегодняшний день в той же Польше не существует понимания свой личный бухгалтер. Ну, только в крупных компаниях. Есть компании, которые на сегодняшний день содержат бухгалтерских ну, бухгалтеров. Это А, исключает воровство денег, ребят, в первую очередь. Воровство денег. Как бы там ни было, я никого сейчас не обвиняю, ничего не говорю, но просто бухгалтер имеет доступ к финансам. Тот бухгалтер, который работает вообще на предприятии, ему фиолетово, он получает от вас. Бонусную, бонусную плату вообще за, за обслуживание, и вы туда входите. Он может обслуживать 500 домов, 700 домов, 800 домов это его работа. И он не заинтересован в том, чтобы у вас с одного дома сосать эти денежки вместе с председателем правления. Лично моя позиция на сегодняшний день такая, что председатель управления тоже не имеет права не иметь доступа ни к деньгам, ни к чему. Вообще, да, у него есть право первой подписи, никаких проблем. Но его задача только организовывать людей и отвечать за организацию. За финансы, за все остальное обязана отвечать управляющая компания да. и докладывать вот в этом процессе. И управляющая компания да, и управляющая компания. Нет, послушайте, управляющая компания у вас есть, потому что в данном случае у вас существует, например, там ОСПБ много. Да. Создайте управляющую компанию, сделайте частный жертв. Да, Зарегистрируйте. Нет, это смотрите. Никаких много нет. Не да. Лишние 170 гривен заплакали да. людей. Нет людей. Послушайте, я давайте, вот, давайте просто по одному. Да, давайте я сейчас, я да. просто для, для. Ну, мы как, мы, как бы ну, да, дискутируем да. в этом процессе. Нет 170 гривен, я никогда в жизни не поверил. Я реально вижу, как в этой стране живут люди, реально, я точно так же живу в Киеве. Я не знаю, что я родился в Киеве, вырос в Киеве. Тут все такие крутые моды. В Новоград-Волынском 85% ОСПБ тоже надо как-то этим управлять. Во Львов вот я ездил недавно, то же, то же самое, Кольцюк молодец, у него территория, он управляет, его все знают. Вот найдут эти деньги, потому что есть цель. Цель, которую показывает Кольцов. То есть ты покажи действия, и тебе за эти действия, соответственно, будут платить. Это все очень просто. Мы для, э... мы, для этого, мы для этого создаем эти процедуры, и здесь сидим и обсуждаем. Мы же не просто обсуждаем с вами, как вы уже компания. Кольцов уже управляющая компания. Ну, Послушайте, ну, Кольцов. Ассоциации и управляющая да. Послушайте, происходит. вот вопрос такой заключается: надо не бояться в этой ситуации. Управляющая компания, как и УСББ, это не какая-то страшная зараза в виде спида, которая не лечится. Это есть помощь тому процессу, который происходит. Не хотите вы управляться, ради бога, создайте на своей, на своей базе, возглавьте эту управляющую компанию, отойдите от ОСББ и отвечайте за эти все ОСНД, которые вы включили в себе в, этот, в ассоциацию. Это ваше право. Отвечайте за нее, возьмите на себя ответственность. Но когда приходит другая компания и говорит, ребят, мы снимаем с вас геморрой по управлению там, 500 домов, которые у вас в ассоциации, или даже там 20-30. Вот наши тарифы, вот наши процессы. Пожалуйста, никаких проблем. Но мы берем за себя, то есть реально понимаете, что деньги не выйдут, потому что они на вас зарабатывают, и у вас есть юридический договор. <repeat> То, чего нет между председателем правления и главбухом, это наемные должности. И сколько вы им платите, и сколько они воруют, вы даже видеть не видите в своем этом обществе. Ну, это, это и у вас, Юля, да, в Альпе у вас это понятное дело. Давайте <правит> <есть. правит> мы просто что Ну, да, короче, вот такие вот... Мы сразумели, ваша позиция, это да. один будинок, одна ОСББ. Зараз зараз будуть репліки. Я просто хотіла ну, просто ставити свої п'ять копійок, що ну теоретично да, це правильно, що був один будинок одне ОСББ, але в нас є якісь реалії сьогодення. Коли в нас не сформований дійсно ринок управління житлом, коли є якісь, ну на місцевому рівні є якісь свої свої моделі, і я не здимаю, просто я сумніваюся зараз дійсно в доцільності робити таке обмеження один один портал про тільки зважаючи на ці реалії. Які в нас є, є сьогодні. Якби в нас був ринок управління житлом, де б були там приватні жеки, ну, тобто все, все, все що займається управлінням, воно називалося управляючі компанії з відповідним законодавством. Чи це колишні реформовані жеки, чи це там окремі приватні структури, чи, чи ОСББ займалося самозабезпеченням, якщо воно хоче, і, і скажімо, вони просто вирішили, що це індоційно, тому що в більшості зараз 99 це вони змушені цим займатися, просто тому що немає іншого вибору. І, ну, тому, тому тоді було це доцільно і логічно. А в тих умовах, що зараз є, я просто в цьому дуже сильно сумніваюся.